Всем привет, ребят! Сегодня видео буду снимать из дома, так как ремонтировать я не могу. Ремонтироваться пока у меня вот, как видите, короче, воспаление сустава, рука болит, и не могу ничего пока делать. Вот, хочу вам рассказать о причине стука, которую не мог найти даже ни один сервис, никто, короче, не мог найти. Вот, причина была в опорах заднего амортизатора. Сейчас я вам покажу причину стука. Много что делал еще до канала, и вот что видео нету, вот хочу про это вам рассказать. Вот я вам зарисовал, это как бы опора. Вот в опоре находится железная вот такая вот пластина, да. В этой, то есть в самом как бы сайлентблоке в опоре. И вот эта вот пластина бывает от времени, ну от ударов по ямам прогибается и опускается ниже. Вот здесь вот внизу вот этого сайлентблока, который находится в опоре, есть вот такие выступы. И вот здесь вот небольшой промежуток от ударов пластина сгибается. И происходит вот здесь, что зазора-то получается уже и нет. И вот эта вот резина начинает стукать об опору алюминиевую. Сейчас вам покажу. У меня есть опора уже оторванная. Я вам покажу. Вот это внизу сайлентблок. Вот эта вот пластина, вот про железину, которую я говорил, находится вот так. А сверху стоит вот этот вот типа сайлентблок. Ну, это все в сборе идет как бы вместе с опорой. От времени это вот эта пластина сгибается. И получается вот здесь вот уже небольшой промежуток в опоре. И вот об эту, вот этот сайлентблок начинает стучать. И получается такой стук очень неприятный, как будто как болт в консервной банке. Вот. Ну, либо отрывает, либо вот такой стук. Сейчас я вам покажу. Вот мои старые опоры, последние, которые стояли. Как видите, они визуально целые, не оторванные, нигде не потресканы, ничего. А стучали очень сильно. И стук был приличный. И не мог не найти ни один сервис. В 3 сервиса ездил, никто не нашел. Ездил в багажнике. Ездил отец у меня в багажнике. Короче, в итоге не могли найти причину. И вот, как видите, вот здесь вот тоже зазора уже практически нету. То есть вот здесь вот происходит стук. Я еще одну схемку с интернета скачал и вам сейчас ее скину. Вот вторая опора, как видите, тоже она в принципе целая, но стук также был. Тут вообще тоже, вот видите, уже зазора у резины вообще практически нет, она вплотную касается алюминия, ну то есть опора самой. Она уже все. Но есть выход. Сейчас я вам его покажу. Вот она схема. Вот здесь нарисовано, где происходит стук, где железная пластина, как видите. Ну, короче, что хочу сказать, что наши опоры, они не очень надежные, хватает их на 1030, но если повезет, то может и больше отходит. Купил я, короче, опоры от Шкоды Суперб, узнал я про эту информацию в интернете тоже так же. Они так-то подходят практически, но надо их немного доработать. Сейчас я вам все расскажу, что нужно будет сделать и как. Короче, вот она опора. Нужно вам рассверлить отверстие сверлом на 10 под болты, так как они меньше. И рассверлить сверлом на 20, это посадочное место, вот куда стрелки указываются, 20 миллиметров сверло. Но я эти посадочные места не рассверливал. Ну, у меня все село отлично. Сейчас я вам покажу, как они установлены на моем автомобиле. Сели они отлично, как вы это видите на фотографии, плотно.
никаких зазоров нету. Сверху вместо резинового колпачка вырезал кусок резины, ну как вы видели на фото сейчас. То есть одеваем опору на шток. Втулку ставить не надо, которая стоит с нашими опорами, потому что тут идет одно целое. Закручиваем гайку, вырезаем кусок резины, прокладку это сделаю я из автомобильной камеры. В принципе все. Ну, рассверлить отверстие и рассверлить посадочный, если у вас не плотно садится опора. Опора от Шкода Супер первого поколения. Ну, номер я вот вам скинул, можете заказывать и устанавливать. И про стуки вы забудете. Ходят они по 200 тысяч. И ничего им не делается. Вот так вот выглядит опора по сравнению с нашей. Да, забыл вам сказать, как я определил причину стука. Просто снял амортизаторы вместе с опорами и прокатился без них. И сразу тишина. Стуки прекратились. Я так понял, что причина в опоре. Опоры я заменил. И все. И уже катаюсь как бы 4 года. И никаких проблем нет. Все отлично. Так что всем советую установить опоры и забыть про стуки. Все. Всем пока. Удачи.